Чи ведуться якісь дослідження на рахунок того, яка часто, чи здійснюється частина продаж через інтернет-магазини, чи взагалі, чи є якась тенденція набування популярності? Тобто чи ведуться якісь дослідження по напрямку, якась там статистика, і відповідно, скажімо, щоб знати, ну, на що вони інструментів В інтернет-магазинах составляє 60-70% в год мінімум. Украине, украине. И в Украине, и в Россию. По миру этот рост э, немножко стал меньше, потому как в развитых странах э, практически 40% всех продаж потребительских товаров, ну в Британии возьмем, например, 40% покупок производится через интернет, либо там платежными карточками. То есть это огромный, огромный э, объем денег на самом деле та же Прибалтика там сейчас, сколько там той Прибалтики заявляет вообще, у нас 50% продаж вообще через интернет происходит. В Украине это капля в море, естественно, дай бог, что 5% было, но каждый год относительно предыдущего года есть рост минимум 60-70%. То есть тенденция есть, народ начинает привыкать, народ начинает доверять. Если даже вот и карточками многие боятся платить, там Особенно если серьезные суммы за этой карточкой закреплены, то заводится специальная, отдельная, вторая платежная карточка, на которую там с первой перебрасывается чуть-чуть сколько нужно, платится, и дальше, если эти данные куда-то там утекают, человек не переживает о том, что деньги уйдут. Потому как каждая попытка списания обычно там сейчас подтверждается банковскую, ну, смс-приходит, банковская. Но рост есть однозначно. Польська, котра в Україні представник, яка займається саме статистикою і можете ним набрати Єміус Геміус України, і там вона дуже детально є хто як таку. До речі, якщо дозволите, насправді пару слів позавчора на конференції інтернет-маркетинг Україна, якраз Геміус сказав озвучив цифру, 52% інтернет-користувачів в Україні робили покупки в інтернеті. А це саме інтернет-користувачі? Це інтернет-користувачі, ну а у нас аудиторія інтернет за різними оцінками від 10 до 12 мільйонів. Mm -hmm. Ну от рахуйте, там 25% якщо користуються, там 10%, 10 -12 – 10-12%. Мене питає, ще раз хочу подивитися до правового і дословного використання електронних грошей. Тобто на сьогоднішній день які яким чином законодавством взагалі визначається, що поняття електронних грошей, що воно таке, і як воно регламентується? Тобто Є якісь моменти, що сума, яка знаходиться на електронному або якщо вона надійшла туди, що вона означається прибутком, який підлягає оподаткуванню. Це просто сказати. От ми самі про правові механізми, це дуже таке. Значить, є дві постанови. НБУ, чотири. 178 от 2008 -го года и 461 от 2011, которая четко там описывает, что такое электронные деньги, кем они имитируются, кем они обрабатываются, как они там хранятся и т.д. и т.п. Но а, объем а, средств, хранящихся в этом электронном кошельке, он а, юридически эквивалентен безналичному а, объему гривневому. И как им распорядиться уже, как он подлежит налогообложению, зависит непосредственно от вашей деятельности. Объем средств, хранящихся на обычном банковском счете, не является подставой там, для того, чтобы как -то, там, отдельно считать налог. Когда происходит событие, подлежащее налогообложению, это ложится на плечи предпринимателя, нормально это провести по налогам. Если он этого не делает, с электронными системами Э, ну, камера пишет, да, <laughs> э, э, часто могут прятаться таким образом. Предприниматели недобросовестные, но все равно по выпискам, потом, когда банк будет закрывать отношения с предпринимателем, это все пройдет по безналу. И если кто-то где-то что-то там намутит или не заметит, давайте будем называть еще там, как это например, называется, э, то это уже ответственность, собственно, такая, которая налоговая решит применить.